Свои жуткие городские легенды есть в каждом городе. Горожане рассказывают их своим детям на ночь или делятся ими темными вечерами, собравшись небольшой компанией перед костром. Большинство таких легенд основано на реальных событиях, но с течением времени обрастают разными домыслами и часто очень приукрашены для лучшего эффекта. Тем не менее, такие короткие страшилки хуже от этого не становятся, а иногда наоборот, приобретают более сочные краски и становятся еще страшнее. Джек-Джек – одна из таких городских страшилок. Эта страшная история основана на реальных событиях, произошедших в штате Вирджиния, США. Она всегда была странной. Сколько я себя помню, Софи никогда не имела друзей. Она всегда была одна. Софи – это моя старшая сестра. Была. Почему была? Потому что я задушил ее. Наши родители были обычными работягами, и нашим воспитанием им заниматься было особо некогда. Когда школьный психолог сказал, что у Софи сильное расстройство психики, наши родители просто махнули на это рукой, предпочитая не замечать проблемы. Таким образом, Софи, вместо того, чтобы получать лечение, оказалась изолированной в своей комнате. Все, что ей дозволялось, это выходить вечером в сад под присмотром отца. Шло время, наши родители умерли, и я, тяготясь чувством вины, забрал ее к нам. Мы разместили ее в комнате над гаражом, там как раз была свободная комната. Вещей у Софи было немного. Всего-то один небольшой чемодан, да старый пес по имени Джек-Джек. Его ей подарили родители, чтобы она могла гулять с ним в саду, и ей не было бы так одиноко. «Мне не нравится тетя Софи», — сказала моя 10-летняя дочь, едва та скрылась в своей комнате. «Она очень странная и неприятная. И этот пес. От него воняет. Милая, мы не можем ее выгнать, она наша родственница как-никак, а Джек-Джек ее лучший друг». Друг. Разве у нее нет настоящих друзей? Ты помнишь, что я тебе говорил? Тетя Софи особо не выходит из дома. Все, что у нее есть, это мы и этот пес. Мы должны быть милосердны. Ну хорошо, папа. Я постараюсь с ней подружиться. Тогда я еще не знал, во что все это выльется, и что та жуткая история станет в разряд самые жуткие городские легенды, а я окажусь в тюрьме. Той ночью нас разбудил страшный крик. Кричала сестра. Когда я ворвался к ней в комнату, она сидела на полу, прижимая окоченевшее тело своего пса к груди. Слезы катились из ее глаз, а из груди вырывался тихий вой. Мое дитя, мое дитя. На это было больно и страшно смотреть. Мы смогли ее успокоить только с помощью сильных успокоительных. Похоронить пса она не давала, так и ходила с ним на руках по дому. Вид такого зрелища ужасал, я уже не говорю про свою дочь, которая с визгом убегала, едва завидев мою сестру с мертвой собакой на руках. Тогда и пришла в мою голову мысль о чучеле. Высказав ее своей сестре, я наблюдал за ее реакцией и был удивлен, когда она, подумав, согласилась. Я взял у нее мертвого пса и поместил его в морозилку. Я позвонил таксидермисту, и мы назначили встречу на следующий день. Вечером, поужинав, мы все разошлись по своим комнатам. Я видел, что сестра сегодня была в приподнятом настроении. Она даже пыталась шутить и подтрунивать над моей дочерью. Утром я спустился в гараж, чтобы посмотреть и подготовить тело пса. Зайдя в помещение, я встал как вкопанный. Я чувствовал, как ужас сковал все мои конечности, а волосы на голове зашевелились. На полу гаража сидела Софи. Мертвая тушка собаки лежала рядом. У пса был распорот живот, кругом были лужи крови, и в углу лежала голова моей 10-летней дочери. «Посмотри, брат, я сделала все сама. Твоя дочь почти полностью поместилась в Джек-Джека. Теперь они вечно будут с нами». Я пришел в себя, когда полицейские,
пытались оторвать мои руки от горла моей сестры. Полицию вызвал таксидермист, который пришел в назначенное мной время и увидел, как я душу сестру. Сейчас я нахожусь в тюрьме, мой приговор 30 лет. Скорее всего, я уже не выйду отсюда, и моя жизнь закончится здесь, но это даже и к лучшему.